здорово, с вами... Еще раз давай. Давай. Ну? Ну, говори привет. Да, ну ладно. Короче, всем здорово, с вами, как всегда, я, Огонек, и Миксплей за кадром. Всем здорово, сегодня я звукач и оператор. Потому что Миша не захотел брать GoPro, потому что у него она херово снимает. Да. Я думаю, что телефоном И мы получится пытаемся это гораздо все лучше. снимать на телефон, так что если будет качество не очень, не серчайте сильно. Что на? Ты хочешь, чтобы я тебе пятичку сжег? Нет, я хочу звук, чтобы был. Че? Ебать! Сука, блядь! Во, вот тебе сосиска. Ну что ж, вот начался этот влог. Я надеюсь, он вам понравится. Но не буду вас задерживать. Присаживайтесь поудобнее, заваривайте чаек. И всем приятного просмотра. Так, Мы нашли. Единственное, что плохо, если посмотреть туда, там дальше. Но я так думаю, нормально будет все. ну все, давай тогда тут располагаемся. Ага, располагаемся, будем делать костер. Так, но я пока посему, что я с собой взял. Значит, вот у нас пленка громадная наша. А что, можно просто так поставить, и ничего не будет? Все, значит. Мы взяли воду, но воду я на снег пока стоять не буду, потому что она тупо замерзнет. Так, значит, вот такая вот. Еще одна пленка. А, тут у нас курица. Готовая. Я покупал. Сисона будем жарить. И булочка Егора. Там еще одна булочка. Еще одна булочка. Это стабилизатор, который в ахере немножко. И Маленький термосок. Ну, короче, ребят, мы поставили еле как телефон, чтобы он нам не мешал. Сейчас мы будем сниматься вдвоем. Я, короче, сейчас ножик и пойду за дровами. тут будет костер у нас. Все. Я петличку включу. Что на? Ты хочешь, чтобы я тебе пятичку сжег? Нет, я хочу звук, чтобы был. Дальше посмотришь. Красивый. Дерево лежит, да, с него пары палочки. А, Видишь дерево? понял. Какой балдеж, Оля.
Я пойду дрова чуть добуду, ну ножка, блядь. Ну вот я тебе ножик отдал. Просто знал, что ты пошел куда-то и вставил его там в Киев. Ну и посмотрел сюда. Я вот сюда воткнул. Че? Ебать! Сука, блин. Ты меня на как какая, ты меня на больше не пугай. Да хуй такой. Блять, я хуй надо. Пока что это? Согласен. Звучало аппетитно. Кусочек дашь? Кусочек. И тогда все. А? Я только сейчас булочку хотел, ну, кусочек, ну, и булочку. А, булочку? Одну вот такую. Ну я не против. А, есть? Сейчас. Я смогу сломать? С ноги прям сюда. Встань, встань, и ударь прям ее об колено. Ну, выше хорошо колено. Тебе нельзя по колену. Вот так? Да, прям соси дури. Сильнее. О. У него это промокнет. Так будешь сушить. Да? Они у тебя сейчас не мокрые. А, ну да. Они просто это, вот, промокнут и раскрасят. А что с ним делать тогда? Ничего. Ладно, давай. Телефон остался. Для тебя. Так. Ну, сиськи. Доставай ты, я готовить, я пошел дальше делать. Я подкрепиться просто. Совсем так. Без воды. Я думаю, мы сегодня успеем все сделать. Да. Конечно, возможно, Даже если вечер будет, пофиг, еще чуть посидим да пойдем. страшно так. Я не особо помню, откуда мы пришли. Ну, нам туда просто. Ага, сейчас запах сосисок придет. Вон там вот будет собака. Ай, батька, ветер такой. Я-то думал, это машина. Кто там? Слушай, так мясо тоже же можно насадить на палочку и подогреть.
Что у тебя там за звуки? Сосиска дымится. Так, ноги поставлю, а то они у меня уж тоже замерзли. А? Чего? Как там сосиски? Это нормально. Ну, короче, первая более-менее готовая, хочешь, иди попробуй. Но они на палке быстро разжатываются и начинают скальзывать, поэтому это... Типа долго не получится ее жарить. Да и времени у нас не так много. Слушай, Миш, А, мы сможем залезть на этот гамак? я смогу. Ну, не знаю. Я так уверенно сделаю. Во, вот тебе сосиска. Мне бы кто-нибудь помог, если честно. Я сосиски готовлю, извиняйте. Итак, ну а дальше мы пошли домой. Также через лес, но было уже темно, там Егор фонарик достал, мы шли по следам, еле как нашли выход там, но, к сожалению, этот материал не записался, хотя это было очень интересно, на самом деле, тоже такое немножко эпика было. А он не записался, я так понимаю, из-за нехватки места памяти на телефоне, потому что на момент съемок у меня и так на телефоне было мало памяти. Да и к тому же во время съемок я смотрю на сообщения на телефоне, а там написано то, что из-за того, что память кончилась, просто дальше телефон записывать видео не может. Ему его тупо сохранять некуда, поэтому запись остановилась, все дела. Вот. И потом я захотел записать как раз таки вот этот трёх, где мы уходим, прощаемся, но, соответственно, он не записался из-за того, что не было места на телефоне, поэтому придется попрощаться с вами вот так вот на монтаже. Ну, попрощаюсь за Егора и за себя. Я надеюсь, вам понравился этот выпуск. Если вам понравилось, обязательно ставьте лайки. Пишите в комментариях, что думаете. Как бы снимать нам вторую часть или нет, понравилось ли вам. Ну, а с вами был, как всегда, Микса. Сегодня был со мной Огнёк. И всем пока.